Стихи о войне – это не только поэтическое, но и историческое наследие. Именно благодаря литературным произведениям мы можем узнать о том, что пережили наши предки в суровые военные годы. Читая стихи о войне, мы вместе с их героями переживаем эти горькие события и учимся беречь мир. Мы собрали для вас стихи отечественных поэтов о великих днях Великой Отечественной войны. Сергей Михалков. Мальчик из села Поповки. Среди сугробов и воронок в селе, разрушенным дотла, стоит, зажмурившись, ребенок, последний гражданин села. Испуганный котенок белый, обломок печки и трубы, и это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит белоголовый Петя и плачет, как старик без слез. 3 года прожил он на свете, а что узнал и перенес? При нем избу его спалили, угнали маму со двора, и в наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не выпускай, боец, винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь, пролитую в Поповке, и за ребенка на снегу. Константин Симонов. Родина. Касаясь 3 великих океанов, она лежит, раскинув города, покрыта сеткою меридианов, непобедима, широка, горда. Но в час, когда последняя граната уже занесена в твоей руке, и в краткий миг припомнить разом надо все, что у нас осталось вдалеке, ты вспоминаешь не страну большую, какую ты изъездил и узнал, ты вспоминаешь родину, такую, какую ее ты в детстве увидал. Клочок земли, припавший к 3 березам, далекую дорогу за леском, речонку со скрипучим перевозом, песчаный берег с низким ивняком. Вот где нам посчастливилось родиться, где на всю жизнь до смерти мы нашли ту горсть земли, которая годится, чтоб видеть в ней приметы всей земли. Да, можно выжить зной, в грозу, в морозы, да, можно голодать и холодать, идти на смерть. Но эти 3 березы при жизни никому нельзя отдать. Владимир Суворов. Кукла. Много нынче в памяти потухло, а живет безделица, пустяк. Девочкой потерянная кукла на железных скрещенных путях. Над платформой пар от паровозов низко плыл, в равнину уходя. Теплый дождь шушукался в березах, но никто не замечал дождя. Эшелоны шли тогда к востоку, молча шли, без света и воды, полные внезапной и жестокой, горькой человеческой беды. Девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук. Показалась ей такой красивой и желанной эта кукла вдруг. Но никто не подал ей игрушки. И толпа к посадке торопясь куклу затоптала у теплушки в жидкую струящуюся грязь. Маленькая смерти не поверит. И разлуки не поймет она, так хоть этой крохотной потерей дотянулась до нее война. Некуда от странной мысли деться, это не игрушка, не пустяк, это, может быть, обломок детства,
на железных скрещенных путях. Юлия Друнина. И откуда вдруг берутся силы в час, когда в душе черным-черно? Если б я была не дочь России, опустила руки бы давно. Опустила руки в 41-м. Помнишь, заградительные рвы, словно обнажившиеся нервы, зазмеились около Москвы. Похоронки, раны, пепелища, память, душу мне войной не рви, только времени не знаю чище и острее к родине любви. Лишь любовь давала людям силы посреди ревущего огня. Если б я не верила в Россию, то она не верила б в меня. Анна Ахматова. Победителем. Сзади Нарвские были ворота, впереди была только смерть. Так советская шла пехота прямо в желтые жерла Берд. Вот о вас и напишут книжки. Жизнь свою за други своя. Незатейливые парнишки, Ваньки, Васьки, Алешки, Гришки, внуки, братики, сыновья. Сергей Орлов. Она молилась за победу. 6 сыновей на фронт ушли. Но лишь когда упал последний, чтоб никогда не встать с земли, победа встала на пороге, что некому ее встречать. «Кто там?» — спросила вся в тревоге от слез ослепнувшая мать. Алексей Недогонов. Нету Бога без вести пропавших. Без вести пропал. Неправда это. Он солдат, его терять нельзя. Он остался там, на дне кювета, где его засыпала земля. Он сожжен, расстрелян или повешен, танковые гусеницы смят. Он, как все простые люди, грешен, как солдат, он безупречно свят. Славлю жизнь за родину отдавших, смерть принявших в роковом бою. Нету Бога без вести пропавших, все они стоят в одном строю. Вероника Тушнова. Березы. Я люблю, когда шумят березы, когда листья падают с берез. Слушаю, и набегают слезы на глаза, отвыкшие от слез. Все очнется в памяти невольно, отзовется в сердце и в крови, станет как-то радостно и больно, будто кто-то шепчет о любви. Только чаще побеждает проза, словно дунет ветер хмурых дней. Ведь шумит такая же береза над могилой матери моей. На войне отца убила пуля, а у нас в деревне, у оград, с ветром и дождем шумел, как улей, вот такой же желтый листопад. Русь моя, люблю твои березы, с первых лет я с ними жил и рос. Потому и набегают слезы на глаза, отвыкшие от слез. Михаил Исаковский. Куда б ни шел, не ехал ты, но здесь остановись. Могиле этой дорогой всем сердцем поклонись. Кто б ни был ты, рыбак, шахтер, ученый или пастух, навек запомни, здесь лежит твой самый лучший друг.
и для тебя, и для меня. Он сделал все, что мог. Себя в бою не пожалел, а родину сберег. Николай Рубцов. Солнце скрылось за горою. Солнце скрылось за горою, затуманились речные перекаты, а дорогою степною шли с войны домой советские солдаты. От жары, от злого зноя гимнастерки на плечах повыгорали. Свое знамя боевое от врагов солдаты сердцем заслоняли. Они жизни не щадили, защищая отчий край, страну родную одолели. Победили всех врагов в боях за родину святую. Солнце скрылось за горою, затуманились речные перекаты, а дорогою степною шли с войны домой советские солдаты. Михаил Плецковский, чтобы солнце улыбалось. Пусть навек исчезнут войны, чтобы дети всей земли дома спать могли спокойно, танцевать и петь могли, чтобы солнце улыбалось, в окнах светлых отражалось и сияло над землей людям всем и нам с тобой.